Если он есть в составе, то явно человек не бедный. Больше 500 тысяч подписчиков в YouTube. Руха, або Руслан Сорока, да? да. Можно и так. Да. Привет. Привет. Это, это, самое интересное было, что мне предлагали контракт, как у футболиста. Это обычный Мама, да. Улюбленный финт Неймара. Все футбольные клубы Украинской премьер-лиги имеют меньше подписчиков в социальных мрежах. Не знаю, наверное. Я всегда, всегда на Реальным мячем, реальным взутям, реальному вратарю. Вратар ФК Днепро. Почему ты это делаешь? Зачем? Типа, там вот так, вот так подбегаешь, так на картоны садишься. Вот так картоны? Это гламур, а мы антигламур. Что вы выбираете, FIFA или Pro Evolution Soccer? Да. Друзі, всім привіт! Сьогодні нашим героєм є Руха або Руслан Сорока, да? Можна і так. так. Привіт, Руха. Привет. Руха це найбільший ті блогер в Україні. <плес> Я знаю те, що все в далі буде добре. Більше 500 тисяч підписників Ютуб. Просто фантастична цифра, чесно кажучи. Мені здається, всі футбольні клуби Української прем'єр-ліги мають менше підписників в соціальних мережах. Не знаю, мабуть. Я завжди наповню. Сьогодні ми хочемо з тобою спробувати кілька челенджів, пробити пенальті. Подивитися, як ти можеш ударити реальним м'ячем, реальним взуттям, реальному вратарю. Сьогодні нам допомагає Максим Лугавський, це Вратар ФК Дніпро. Ну що, руха, давай по одному удару і. Давай, ти пер. Я ти перший. Я перший, ти одразу да, за защимає. Да, да, хто да, програє і жопу? жопу да, Але є і той, хто виграв, і Максим. <реку> Окей давай, давай. Ты, Ты покажи, что ты можешь. Просто подивиться на его взутя. Ну да. Да это Самый лучший, самый классный. А покажи подошву. Мама, да, Я, по-моему, в Неймара таких нема, как у тебя. Ну ладно, не, ну первый там. Когда ты опять на точку ставишь, тебе же сказали, не А вот все красота, ну так куда вот, ты там? А? А? Случайно. А ну где че? там? Ниппель. Это один из найбагатших влогеров YouTube канала Украины. Ну. <рискут> <рискут> По центру, вот как прям как сихия, прям как <рискут> Я тот, кто ну бьет. Хорошо. Ай-яй-яй-яй-яй! общем, посмотри, как он вылетает просто туда, до вратарской вылетает зон. зоны. Получается 2-2, но у меня удар в запасе. Мама дорогая! повезло. Все было прям, все было прям вау. Ты угадал! Максим в порядке, Максим в порядке. Я, я также хотел, кстати, ударить, но я что-то за, ну, засыковал немножко. А? А? Это было неплохо. Что? Макс, ну все, три Я попросил вин чтобы забыл, да? Он тебя унизил так, ты что? хорошо так! как. Но я, правда, опять случайно. <laughs> не, ну, удары, ну, честно скажу, удары просто классно. классно. Да, нормально, нормально. Классно. Все и хорошо. Верхние Главное, ты сейчас промажешь, и я могу дальше не бить. Финал Лиги Чемпионов, давай, последний удар. А! Так. Остальний удар рухи. Э, ну, честно тебе скажу, мне кажется, тебе фартило. Мне кажется, ты занадто в пафосных бутсах, и люди в таких бутсах не могут выиграть. Это гламур. А мы антигламур. Ну да, а Дедас тоже неплохо, кстати. Да. Я пропоную тебе краще не забыть, и будет еще, знаешь, удар, будет интереснее. Так будет скучно. Давай, давай, так давай. Так и победителем мой, да, так, что, куда? Так. Перестань стучать, ты меня сбиваешь. Макс, хорош, а, ну как так-то? Погнали, теперь до незабытого. Читер есть воротах, там тоже какие-то кнопки, да? А покажи, покажи, вот Макс з ним. сейчас, секунду. Макс, покажи что-то, что... блядь, как можно нажать там кнопки, чтобы... Какие перед разбегом делали там? Ну, есть, речь. типа, вот такая фигня, бежишь-бежишь, остановка такая, типа, если ага. удар. Можно просто далеко отходить, там разбег долгий-долгий. Отходить вот так вот и стать ровно, типа... А вот так. Максон, Йо. пожалуйста. Максон. Максон. Опять случайно, вот эти твои удары. Найприкольнейше в FIFA, яке. Тебе наибольше подобается. Там вот так, вот так подбегаешь, так на картоны сидишь. Перед вратарем? Не, просто вот возле углового флажка, например, еще как-то вот так сидишь. Вот так просто. Да, да, да. И в камеру так все смотрят, так. Вот так картоны. Руха. Но, у тебя был шанс, я тебе дуже дякую, а теперь прошу как все поменялось быстро. Я забыл, прошу. ты хоть попадешь? Я? Ой, руха. Я думаю, тут Вашка промахнуться буду. В ножку. Ну, такой Ай, А? просто еще холодно. Ай. Ай. Не, ну я мог бы тут и скорую вызвать. Я проехал Максим, спасибо, вы Зараз мы из руху повторы повторити три финта, які найчастіше використовують, ну одні з найпопулярніших. Ну да. да э Красивый. Первый финт. Ну, эластику можно попробовать. Все знают, как делает Роналдини, эластика и прочее. Не получилось. Ну да, да у тебя хорошо получилось. А это бежишь в повитре трава, да, рабочий можно на земле? Вообще, во время движения я не знаю, как это сделать. Типа, когда ты бежишь, бежишь. Не, а, теперь попробуй на скорость. Ну вот. Галик мой улетел. А важкий финт, реально дуже важко. другий финт, який мы спробуем с тобой, это... Болл-ролл, который типа так делается. Но это слишком просто прям. Может, с тобой треба починать нам. Ух ты! Вот так. Да, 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 Было близко, было близко. Класс. Окей, и третий финт, который ни у тебя, ни у меня не получится на ходу, это радуга. Улюбленный финт Неймара. Но у него она получается вообще изысканно как. Даже в FIFA это специальный финт есть. Только он использует. Он, когда на месте стоит, на угловом флажке или где-то, и он так подбрасывает как-то его. И мяч прям очень летает вверх. То есть ты... Через захисника прям. Да. Всегда думал, что оно пятка должно быть, и пяткой должно подбрасывать. Но, а как в игре это сделать, в движении, я не знаю. Ну, типа, на месте это, типа... Вот я даже не могу через себя перебросить. Ну, покажи, как ты умеешь. Спробуем. Ну, у тебя как-то... И все равно ты не можешь перебросить через себя. И это, это тоже бокс, знаешь? Высоко, да? Он Неймара там получается за спиной вот так вот вверх летит, ну там вообще техника на запредельном уровне. И, то, и в тем в лицо, туда. Ну, я не знаю, типа как это можно делать, техника должна быть просто какая-то сумасшедшая. О, подивись. Ну у меня получилось подбросить вверх, не более. Как сделать так, чтобы он перелетел через меня и через защитника? Ну, вот ты, например, защитник. Да, и сейчас мне в лицо прилетит, но мы будем обреждаться. И ты в бок в угловой куда-то ушел туда и все. А как перекинуть через игрока, это я не знаю. А! Не, останет, третий раз. Давай. Ну да, это было близко к идеалу, наверное. Так. Как ты думаешь, реально есть футболисты, которые а, Роблят, светкувание, або якийсь финт придумают, чтобы попасть в эти сифа. И А так так и есть же. Некоторые празднования, которые футболисты делают. Но я не знаю, делают ли это они, они специально, чтобы попасть в игру. Скорее нет, просто вот придумали и игра уже добавляет некоторые праздные Типа Мбапе, когда он забивает, он вот так делает. Это есть. Не, не, вот так. Ага. Пальцы. Да, да, да. Том... А, ну пахба, да? Ну да, пахба, Гризманы, все, все это есть. Вот этот финт, я не знаю, правда, как кто так праздновал, но он есть. Не, ну это уже испокон на, веков. Это все Ну да, это это очень давние давнее празднования. Ласточки какие-то есть там, ну не типа вот такого, такого типа, ну типа летаешь, не знаю. Но обычно деб делают, когда хотят побесить соперника. То есть если я забиваю и делаю деб, то ну, соперник явно, типа, что? Почему ты это делаешь? Зачем? Ага. И раздражается немного. Бывает из-за этого и выходит из матча. Ну да, бывает. Просто за сеткувание, за деп? Ну, если что там счет, деп? если счет уже, знаешь, такой разгром, там 3-0, то соперники все уже выходят, думают, ну зачем дальше продолжать играть. Найкрутейший футболист, которого найчастейше выбирают, если есть возможность выбрать там, да, свою команду какую-то символичную, первые футбол... три футболиста, берут. Если не смотреть по цене, если учитывать легенды, которые есть в игре, Роналдо, бразилец Зубастик, если он есть в составе, то явно человек не бедный. Сколько стоит Роналдо? ну там их же три версии, то есть там несколько версий. И самая дорогая стоит, по-моему, миллионов семь монет. Семь. Ну, это, это, это хорошая Приблизно, сумма. сумма, это за сумма? Сколько коштой там? А -а -а. Ну, давай там, Модрич умовно останется в Удре за Автомече. Модрич дешево стоит. Модрич, вот, Модрич стоит где-то 100 тысяч монет. 100 тысяч, а Роналдо 7 миллионов. Да, самый 96-й Роналд, 96 рейтинг, Роналд где-то миллионов семь шесть стоит. Это так, Модрич сто. Он не супер быстрый. А в игре надо, чтобы футболист был быстрый. Криштиану Роналду это понятно, это просто человек имба. За него все играют, он, он высокий, он быстрый, он с физикой, он умеет потолкаться, у него есть удар, все есть, дриблинг. Но Месси в FIFA реально слабкиший за Криштиана Роналду. Да, из-за того, что он меньше и не умеет толкаться. Это очень важно. Вот. Поэтому Месси можно очень редко встретить э, обычную его карточку, 94%. А сейчас вышли карточки с рейтингом 99, которые вошли в команду года. Там Месси, Роналдо, вот у них по 99 эти карточки сейчас тоже... Mm -hmm. Ну из-за этого Месси 99 играть точно можно и нужно. Кристиан Роналдо, Роналдо, две карточки и третья? Ну третья, наверное, какой-нибудь Гулит. Гулит либо Веера в центре поля. Если эти также так же парни есть, то ты явно не бедный человек. Так же, так же, да. 3-4 миллиона. С чайной бы У них все статы сбалансированы, то есть все там... Под, под 85, под 90 все сбалансировано И за таких футболистов в центре поля очень приятно игра Ну, в воротах это Дехе Справа это зачастую Уокер из Манчестер-Сити В центре это Фердинанд а, В паре с ним либо Мальдини Либо Рамос какой-нибудь стоит Либо Варан, может быть, еще Слева это Александро В опорной зоне Виера Гулит Справа, по-моему, Пеле Да, был такой И ну, он в основном тоже часто в всех составах, но... Не знаю, як-то не так ціниться, тому що теж не вміють толкатися. Роналду у нього картинка побільша, да. да, да. Криштяну, Кройф і Роналду впері. Mm -hmm. Таке mm -hmm. отстава. Це, це Dрім team, да, да, team. В минулому році такий скандал з тобою, де ти написав в себе в соціальних мережах і в Ютубі зробив відео, що ти був в Динамо, кібердинамо, потім звідти пішов через те, що з тобою не розрахувалось. Де зараз ця структура? Що з нею, чому тоді так відбулося, що з тобою розрахувались? нет, со мной не рассчитались по Динамо и Спортс, которое тогда было и сейчас, это несравнимо потому что киберорганизация это не проводит никаких турниров раньше это был летний, весенний кубок Динамо и так прочее, сейчас этого ничего нет возможно это связано с моим видео, что так случилось ибо со мной связывались те люди которые должны мне были деньги должны были мне платить зарплату но попросив удалить видео я отка отказал им и и, соответственно, больше никто со мной не связывался. Суть конфликта в том, что Тебе запропоновал контракты, ты мав Как футболисту. Как футболист. это, это самое интересное было, что мне предлагали контракт, как у футболиста. И все пункты были, как у футболиста. Вот. Там была прописано дата выплаты, там, ну, все, все нюансы, которые были связаны с моей деятельностью, что я должен делать, что я не должен делать и так далее и тому подобное. Вот. Все нюансы были в этом контракте, вот, и прописана сумма, которую мне должны были платить. Но так сложилось, что люди не отвечали мне по месяцу-полтора и, соответственно, я ничего не дождался. Ты просто вырешил заработать, рассказать, еще блюда и еще там не, не, Да, но у меня же прописано в контракте была дата, до какого числа каждый месяц должна быть выплата. Если до этого, ну, после этого числа уже ничего нету, то какие контракты могут идти Я к клубу киевской Динамо никого там, мне неприязни нету, ничего, просто типа... Ну, как-то отношение немножко поменялось, но именно на клуб у меня никакой обиды нет. Обиды только на киберподразделение. Скажи, в FIFA не было очень долго Динамо. Зараз да. появилось? Да. От... В этом году -го. только первый раз. раз да, первый, первый... раз. Почему не было Динамо? Не знаю, вообще многие говорят, что чтобы попасть в игру команде, которая не хочет, что. Точнее, команде, которая и спорт сами не заинтересованы в этом, то тогда нужно, чтобы платили деньги. Вау, какие суммы привыкны? Я не знаю. То есть, э, та команда, которая хочет попасть в игру, она должна заплатить э, Но и. Ну там, там ешь просто такие инчи, да, лиги, инчи да, команды. Остальной мир, да, остальной мир, Какие там Ну, плюс-минус. В основном это команды из там, лиг Олимпиакос, Кайзер Чифс, ну такие африканцы, ну такие разные все команды с лиг, которые полную лигу добавлять не будут в любом случае. Uh -huh. То есть украинскую лигу вряд ли стоит ожидать в ближайшие несколько лет, если уровень не поднимет. То-то ты думаешь еще шахтар? Колы потрапы у ФИФА, ну вони уже давно там, да? Шахтером Шахтер. другая ситуация. Шахтер выступает в Лиге Чемпионов каждый год и много поклонников играет Шахтер и это видят все. то, -то вони вот. не платили это? Ну я думаю, скорее всего нет. Хотя и возможно и Динамо не платили, потому что они тоже играют и в Лиге Чемпионов и в Лиге Европы, а у ФИФА с этого года появилась лицензия на эти два турнира. То есть в принципе. В теории они должны были добавить все команды, которые участвуют, как это было в Pro Evolution Soccer. То есть в а FIFA должна была появиться и Ворскла Полтава, который играет в Лиге Европы, но ее нет. Друзья, это был Руха, один из самых FIFA блогеров, FIFA, да? Фифер, фифер, да. да. Украины. Дякую тебе, что ты пришел. Пишите в комментариях, какого вы играете в FIFA и что вы выбираете, FIFA или Pro Evolution Soccer. Да. Другу гру і чому коротко поясніть. Також дуже цікаво почути вашу думку. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Like, ну і підписуйтесь на канал Рухів. Да. Дякую.